Всем доброе утро! Яша, пошли домой. Пошли домой, Яша. Яша, пошли. Яша. Сделали грядки лука, 2 грядочки, обнесли их таким заборчиком, чтобы куры не зашли, не потоптали потом. Распустились нарциссы, здесь обложили такими камушками, чтобы не затоптали цветочки.
Тише. Ну и, как говорится, какой отдых без работы. Убираю многолетнюю сухую траву. Здесь не только трава, но еще и много ожины, колючей, которую нужно выстригать. С огромными колючками. Она вся в траве там, везде. Я уже не первый день здесь грибу. И вот сейчас покажу, какое поле. Нужно его еще доделать. В общем, вот отсюда, наверное, видно уже, где сделано, а где не сделано. Вот. Сейчас буду продолжать, чтобы было красиво, зеленая травка выросла. Так. Приходится ее перерезать в разных местах аккуратненько. Она такая еще крепкая.
поспиливать все эти маленькие деревца.